Всем привет! Сегодня я покажу вам, как даже непрофессионал может испечь идеальный торт с манго не хуже, чем в моих любимых азиатских пекарнях. Давайте начнем. Просейте вместе муку, кукурузный крахмал и разрыхлитель. Стручок ванили разрежьте напополам, просто чтобы была возможность его развернуть. Выскребите ваниль. Список ингредиентов с указанием количества я оставила в описании к этому видео. В яйца добавить немного сахара, ванильный экстракт, натуральную ваниль, взбивать 15 минут, продолжая добавлять сахар по частям до образования плотной густой пены. Чем гуще пена, тем воздушнее будут коржи. Далее добавьте растительное масло и очень быстро взбейте. Затем немного молока, тоже пару быстрых движений миксером и вводим сухую смесь. По частям разделите на 2-3 порции. На этом этапе взбивайте на низкой скорости до полного ввода сухих ингредиентов. Немедленно разлейте смесь по смазанным сливочным маслом формам и отправьте в духовку на 180-185 градусов Цельсия. У меня коржи пропекались 19 минут до сухой зубочистки. Важный момент. Перед духовкой и после хорошенько стукните формами о твердую поверхность. Зубочисткой отделите коржи от краев и подождите 5 минут, пока они уменьшатся в размере на 1 см. Корочка станет морщинистой, и ее нужно снять острым ножом. Вытряхните коржи из формы на стол, сбрейте стенки тем же ножом или, как у меня, теркой. Переверните другой стороной и повторите процедуру. У вас получится идеальные коржи без лишней яичности. Коржи накрыть пленкой и убрать в сторону. Смешать в отдельной посуде сахар, воду и коньячок. Перемешайте и подогрейте до полного растворения сахара. Заранее подготовьте одну очень важную для этого торта вещь. Растворите желатин в кипятке. Тем временем подогрейте кукурузный сироп. После чего процедите желатин через ситечко. Быстро взбейте и уберите в холодильник до загустения. Пришел черед манго. Нам понадобится 3 штуки. Обычно я на всякий случай держу еще парочку, если вдруг они переспели. Чистить манго проще всего в бумажном полотенце, так они не будут выскальзывать и вы не поранитесь. Определитесь, как располагается косточка, и срежьте половинки параллельно ей. Разделите манго на дольки около 1 см толщиной. Выложите дольки на 3 слоя бумажного полотенца, чтобы избавиться от излишней жидкости. И накройте еще 3 слоями полотенца. То же самое повторите со вторым фруктом. Третий манго порежьте на дольки от 1 до 3 мм, в зависимости от зрелости плода. Я нарезаю ближе к 3 мм, так как они слишком сочные и могут потерять форму. Выложите дольки одну на другую внахлёст, оставляя расстояние в 2/3 кусочка. На каждую розу уходит по 6 лепестков. Можно больше, но не меньше. Мне понадобится всего 8 роз, но я обычно делаю с запасом, на всякий случай. Скручивать розочки можно в любом направлении.
Заранее продумайте для себя оформление торта и расположите розы на расстоянии пары сантиметров друг от друга. Кисточку намочите в воде и нанесите уже охлажденную глазурь на каждый цветок, стараясь пролить все участки. Перемещаем розочки на отдельную досточку, либо тарелку и убрать в холодильник стекать и загустевать на час-два. Если глазурь первый раз стечет, покройте второй раз. На ледяную баню установить глубокую миску, вылить сливки, добавлять сахарную пудру частями, взбивая смесь до твердых пиков. Сироп остыл, а это значит, что можно приступать к сборке торта. Закрепите первый корж на каплю крема. Нанесите сироп на поверхность коржа и переходите к сливкам. Распределяя крем, я проверяю горизонт на каждом этапе, даже когда выкладываю фрукты. Так ваш торт будет красиво смотреться в разрезе. Выкладывайте манго в произвольном порядке, но так, чтобы фруктов поместилось как можно больше. И снова равномерно покройте кремом. Выложите второй слой манго. Снова крем. И второй корж. Заполните кремом пустоты между коржами. Нанесите пропитку. И покройте торт кремом на полсантиметра толщиной. Помогая себе лопаткой, выложите свои красивые розы. Сделайте небольшое углубление в креме сбоку торта. Нанесите чуть крема на поверхность доски и установите туда последнюю розу. Оживите торт листочками мяты. Вот такой грандиозный в презентации и абсолютно простой в приготовлении торт у нас получился. Нежный, ароматный, элегантный, неприторный торт манго-ваниль и ничего лишнего. Бисквит просто тает во рту, а сладкий сочный манго сделает незабываемым каждый укус. Спасибо за просмотр.
Всем итадакимас! Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и оставляйте комментарии. До новых встреч!